А я тебе говорю, надень. Да не буду я его надевать. А я говорю, надень. Не буду. Тебя продует, глупая. Это не шутки, это не мелочи. Вот смотри, ты будешь гулять без шарфа, и тебе продует уши, начнешь болеть, начнутся осложнения. С ушей перекинется на горло. О! Это смерч! Спасайтесь, кто может! Петюша, вставай! Где мы? Что с нами произошло? Но судя по тому, что мы находимся в самом центре смерча, из которого никто никогда живым не выбирался, спасибо, то со всей определенностью можно констатировать, что мы находимся по дороге в мир иной. То есть как это? Мы что, умерли? Вы что, с ума сошли? Почему вы такие спокойные? Раньше надо было беспокоиться. А сейчас-то что? Шарфиком и панамкой от смерча не укроешься. Особенно, когда ты внутри него. Тем более было бессмысленно заставлять меня одевать глупые панамки и немодные шарфы. Нет, не бессмысленно. От каждой напасти свое спасение. От солнца панамка, от ветра шарф. Но от смерти какое спасение? Когда ты внутри, то уже никакого, поэтому тебя никто и не беспокоит. Можешь делать, что хочешь. Да я уже и не хочу делать, что хочу. А? Ну, вот и все. Этого не может быть.